Так, это второй этаж. Здесь у нас спальня номер 1. Потрясающий вид, угловое остекление, очень красиво. Спальня номер 2. Пам-пам-пам. Кайф. Очень красиво. Супер светлая. Очень много, да, света. Ну, в общем, это санузел. Это либо еще одна спальня, либо это кабинет. Вот отсюда тоже очень красивый вид. Просто супер. И здесь еще один санузел. И идем на 3-й этаж.